Да, Девість прекрасно. даже настроєнні піднімається. Він глибоко переконаний, що головної ролі у великому кіно ще не зіграв. Користуючись шаленою популярністю жінок усього пострадянського простору, не вважає себе секс-символом або супергероєм. В жінках цінує хазяйновитість і дуже дратується, якщо вони не вміють готувати. Негативною рисою власного характеру вважає Лінь. и бороться знаю. усе життя. Когда я вас впервые увидела на экране, я перечитала всего мой моего. вот настолько была эта энергетика и ваш экранный образ и вообще тот посыл, который вы давали с экрана, настолько силен, что я даже увлеклась литературой. который час? О, я забыл надеть часы. Ты их заложил? Нет, я очень спешил. По одежде не видно, что ты спешил. Ты их заложил? Нет. Чтобы привести меня сюда. Иварс Эдмунде Калнинш, латвийский актор театру и кино. Место народжения – Рига. Освіта Вища, Латвийская державна Консерватория имени Вітола. Театральный факультет. Захоплення – рок-музыка. Місце роботи, художній академічний театр імені Раніса. Фільмографія. Понад 80 кінокартин. Уявляємо, у скількох жінок затамується подих вже від самого імені цього актора. Івар Калнінж. Стрункий шляхетний, неймовірно красивий актор. Нещодавно у складі трупи незалежного театру побував в Кіровограді. Давали п'єсу за мотивами роману Михайла Булгакова Майстер і Маргарита Каліндж грав Понтія Пілата. Говорила Великому кіст. Что именно ты ему говорил а Поэтому роману можно сделать несколько спектаклей, я думаю, абсолютно разных и с разными артистами, разные режиссура будет и так далее. Кто-то потянет на юмор, кто-то потянет, наверное, на что-то еще. Так что есть и много и кинематографических. Вам, по-моему, их два. Здесь еще какая-то американская история, есть венгерская и так далее по этому роману. Так что я думаю, что этот роман будет, будет фантазию и театралов, и кинематографистов и через какое-то время, через лет 10-15, в общем, всегда. я не помню своих родителей, я помню, не говорили, что мой отец был да. Я проживаю да. постоянно, у меня нет постоянного жилища, я путешествую из города в город. Это можно сказать, короче, одним словом, бродяга. Роды я есть? Нет, никого. Я один целый мир. Значит, ты грамоту? Ставил. Да. Значит, ты какой-нибудь да. еще язык, кроме арабейского? Да. Греческий. И что? Латинский. Говорю, что ты каких-нибудь богов? Артист конкретный, он выходит на сцену, там нет никакой мистики. Просто идет речь об этом. Мы не устраиваем сеанс мистики, понимаете, это э, вряд ли вообще возможно, понимаете. Это, мы таким обманом не занимаемся. Мы просто пересказываем, о, э, как сказать, в, этой, э, э, в этом отборе текста, э, проведя некоторые раскопки в этом романе, скажем так, если можно договориться, и перерассказываем некоторые мысли, которые нам сами близки, мы их акцентируем, поэтому, может быть, и не все образы появляются. Нам хватает, вот, чтобы рассказать главное, то, что нам кажется главное. Если затронуло то вас, это, как сказать. Нам очень приятно. А вам, как актеру, какая тема кажется главной в мастере и Маргарите? Все самые общечеловеческие темы, их несколько, понимаете, так же, как и смертельные грехи и так далее. Вот этими занимаемся занимаемся, когда мы делаем свои произведения. Кожен, хто звик бачити на екрані аристократичного Івара Кавненша, навіть не здогадується, що народився актор у простій робітничій сім'ї. Його батько працював автомеханіком, мама вела домашнє господарство. Івар друга дитина в родині. Окрім нього, у батьків ще два сини і дочка. Вже з 14 років Івар поєднував навчання у школі із роботою, опанував сльозарну справу згодом ремонту обчислювальної техніки і разом з тим захоплювався рок-музикою. В юності був учасником декількох рок-груп, грав на танцях у зимовій ризі та літній юрмалі. Наприкінці 60-х мистецтво перемогло, і імпозантний красивий юнак став студентом театрального факультету Латвійської державної консерваторії. На знімальний майданчик він отримував запрошення вже з першого курсу. Спочатку це були ролі у дитячому кіно та мелодрамах, але дорогу до справжньої слави Івру в відкрила знаменита латвійська актриса Вія Артмане, запропонувавши знятися у фільмі Театр за романом Сомерсета Моема. Ти їй пропозицію? Як я можу? коли такий мерзавець? О чому ти? Як я, я можу просити порядочну дівчину вийти за мене замуж? Ведь тебя всего-навсего жалкий Альфонс. И ты это прекрасно знаешь. Будь прокляты твои деньги. Ради Бога. Не разбивай семейный счастливый очаг. Прости. Мне стыдно. Проклятая бедность. Ты хотела меня купить и купила, но ты не виновата. Это я, подлец, что позволяю с собой обращаться, как с вещью. Глупышка, глупышка. Если ты влюблен, то почему не сказал мне об этом сразу? Или ты боишься, что это помешает ей получить роль в новой пьесе? Ну, ты меня знаешь. Я никогда не путаю чувства с делом. Как это понимать? Она просто находка для нашего театра. Я скажу об этом Майклу. О, Джулия, ты молочина, ты. ты благородная. Святая. Я так люблю тебя. Я тебе теж люблю. Й дотепер Івар Калнинч вважає саме цю кінроботу роботу свою найвдалішою. Навіть деталі знімального процесу майже не пам'ятає, настільки робота була захоплюючою і цікавою. І про вію Артмане згадує з особливою теплотою і повагою. Я уважав її, слідувала якась -то влюбленість, тому що такі чувства нам приходилось іграти. но мы всегда оставались на «вы». К ней не просто было подойти, поздороваться. Это был целый ритуал. Она требовательна к себе и другим. Но с ней всегда было интересно. Джулия! Ха, вот не ожидал. Вышла погулять. Сейчас возвращаюсь домой пить чай, а потом сразу на спектакль. Я тоже волнуюсь. Зайдем ко мне, попьем чай. Как рано дома. Ну, я уже почти владелец фирмы, могу распоряжаться своим временем. Вижу, твои дела идут в гору. Это тебя надо благодарить. Прошу. Вы э, очень успешный актер и театра, и кино. Э, где вы чувствуете себя комфортней? Понимаете, это разные вещи. Я не тут не, не первый, который об этом будет говорить, наверное. Это абсолютно разные вещи, потому что кино снимается на, на пленке, но сейчас на, на цифрах сняли какую-то историю, кто-то монтирует, этим, артист уже не, при, не присутствует в этом процессе, где-то про показывает по каким-то каналам, по каким, на каких-то экранах. Артист не, сам не присутствует в этом и не вмешивается в дальнейшую историю произведения, Там занимается режиссер и целая команда его помощников этим потом прокатчики и так далее и мы можем только гадать где там показывают это все и а театр это искусство живое потому что все же живьем происходит я вам могу показать включить мобильный телефон какой-то айфон и показать какой-то то, что я делал, там, скажем, чем занимался там, скажем, 10 лет назад, вот, этот спектакль я вам не могу показать. Потому что каждый спектакль уникален, уникален тем, что присутствует публика и свои реакции, и своим каким-то своими флюидами действует на игру актеров. Поэтому такой спектр, какой сегодня был, такого не будет больше никогда, потому что в такой комбинации с этими людьми мы вряд ли когда-нибудь встретимся. Я думаю, что моя миссия в этом, на этом свете – это создавать некую красоту, играя свои своих ролей. Но у каждого актера есть роль, к которой он стремится. Говорят, там роль, в там всей жизни чего хочется сыграть. Столько много разных э, идей и, и есть и предложения, когда нет предложения, я сам придумаю. Э, э, не, не сижу на месте, поэтому я, когда я сделаю что-нибудь, я покажу. Я в своих каких то там снах и каких то мечтах не буду распространяться с вами, понимаете, это более серьезный разговор. И на этом уйдет время, понимаете, тогда я начну с рождения рассказывать, почему вот это так, и поэтому почему это так. И это долгая история. Если бы вы смогли предложить мне свою дружбу, от такого подарка я, пожалуй, не отказалась бы. Дружбу? между мужчиной и женщиной. А? Ой, вы знаете, я, конечно, уж очень сочувствую женщине, которая рядом с вами, потому что она, наверное, ну истерзалась в ревность. Ну, я тоже сочувствую. Или вы как-то находитесь. Я находите... сочувствую, и она прекрасно чувствует, потому что она вас не ревнует. Я ревную. Вы ревнуете? Ну, да, я... у нас так, кто первый вот начнет, тот лучше чувствует, понимаете? Я в твоей жизни не первая и не единственная. Пусть так. Ну пусть я буду твоей последней любовью. Любимая. Ну, есть такие картины, которых я не видел даже так что, с моим участием, так что не, не все я знаю даже о своем творчестве. Так, вы остаетесь у меня. Вопрос решен. И все. Подумаешь, проблема. Всего-то одна ночь. Зачем вы так грубо, Юрий Петрович? Не надо. А как грубо? А... Вы слишком в себе уверены. Ну подумайте, куда вы пойдете? У вас кроме меня и знакомых в городе-то нет. Ивар Калнинш. Зайнятий в репертуарах двох латвійських театрів антерпризному театрі. Активно знімається на телебаченні, брав участь в шоу Слабе звіно реаліті шоу Послідній герой, льодовому шоу «Танці на льду. Знімався у кліпах, в тому числі українському по свята дружині, одружений втретє має п'ятеро дітей та двох онуків. Слава Богу, ты моя жена. Слава Богу, ты моя жена. Я желаю процветания вашему городу и дай Бог, чтобы мирное как сказать, небо было над этим городом. И счастье всему украинскому народу, всем жителям Украины. И мы все переживаем то, что происходит, и будем надеяться, что это скоро закончится. И ну, что поделаешь, так трудно, так долго и так больно руш рушится некие, как сказать, э, империи. И... Очень жаль, что на, на долю украинцев выпала вот такая э, вещь. Так что будьте здоровы, выдержки и, еще раз скажу, процветанием любви. Я не прячусь, что давно сдал да, пусто слоем Лучше помолчать, не говорить ни слова. В нашем замке широко виды окна. Хоть зима вокруг морозы и мете. Не могу я лето ждать так очень долго. Только потому, что так судьба велит. Город нашей любви. И я хочу туда снова. І нігде только там, где с з тобою. Ми з тобою любов. Город нашої любви. Я хочу туда снова. Там, де сонце, там, де музика, нам щастя дарить ночами. чамі. Його поправу можна назвати зіркою. І театральна, і кінокар'єра нашого героя складається напрочуд успішно. Но а все одно Ивар вважает, что по справжньому великого кино у его творчей биографии еще не трапилося. А очень хочется. Но я не мечтаю о том, что можно сыграть в 25. Каждый возраст предлагает свою тему. Вы заходите к нам так просто, без всяких ЧП. Лариса будет очень рада. Спасибо. Я вам позвоню. Если разрешите. Да, конечно. Конечно, звоните. Обязательно. Обязательно. Спасибо вам большое. И извините меня еще раз, что так получилось глупо. Ничего, ничего. Я не думала. Ну, до свидания. До свидания. Как вы форму поддерживаете? Надо есть жирные, много алкоголя, не спать. Понимаете? курить все подряд. А вы курите? И иногда курили.